Так, у нас перекатана тут флешка, процессор. Да я бы не сказал, что это перекатано. Это телефон теперь уже ручной работы. 199-я паста теперь используем на Samsung, потому что очень горячие у S25 процы. Половины, значит, у нас закатаны. Видно со всех сторон ровные, нигде ничего не кривит. А урок по половинам скоро будет, Амар? Это тебе надо спросить, скоро будет? Скоро будет. А что, спрашивают? Ой, ну, я, если я не воткнул продажу в в какой-то момент, когда ее можно. В январе будет урок по половинам, обещаю. Чтобы А точно. сейчас посмотрим. Получается ли у нас, чтобы других учить, да?